В лунном свете тлела хрупкая свеча. А я ждал тебя все ночи, много пил. Если б знала ты, как я тогда скучал. Если б знала ты, как я тебя любил. В душной комнате твой легкий аромат до сих пор напоминает мне о нас. Если б можно было все вернуть назад, я бы нашу жизнь прожил с тобой не раз. Я смотрю с тоской на сонные дома и из легких выпускаю едкий дым. Если б знала ты, как я сходил с ума в те минуты, когда ты была с другим. Ты то близко, то безмерно далеко, то прощаешься, то цепко держишь нить. Если б знала ты, как это нелегко помнить ту, кого так хочется забыть. Я бы мог тебе об этом написать и чернилами испачкать чистый лист, рассказать, как холодна моя кровать и как молит Бога ярый атеист. Только письма эти будут сожжены. Адресат не примет чувственный посыл. Адресат теперь другие видит сны. Адресат меня успешно разлюбил. Но я даже в этом вижу благодать, ведь, вонзая в сердце острые ножи, ты так часто заставляла умирать, что я только лишь с тобой влюбился в жизнь.